Никогда не чихайте во время еды. Но почему нельзя чихать? Сейчас все объясню, но если ты считаешь этих котят хоть немного милыми, поставь лайк и подпишись на канал. Посмотри и на эту красивую собачку, ей очень грустно, потому что ее побил хозяин. Пиши эмодзи сердечко в комментарии, если ты хочешь, чтобы она жила вечно. Ну а если ты все это сделал, то 100 тысяч ангелов будут вечно оберегать тебя и твоих родных от всех бед. Еда может вылететь через нос.